Республиканский фестиваль-конкурс «Шевченковские чтения» собрал почитателей творчества украинского художника и поэта Тараса Шевченко. Более 50 участников прочитали его стихотворения на разных языках, представили презентации и поделки. Это мероприятие стало традиционным, потому что Тарас Григорьевич является великим, выдающимся человеком для украинцев. Я думаю, его знают не только украинцы, а абсолютно все люди бывшего Советского Союза. Раньше его изучали в школе произведения, сегодня этого нету. К сожалению, можно сказать, это коснулось, наверное, многих выдающихся людей, потому что у каждого народа есть человек. Мы знаем и Кулаковского, в Доме дружбы которого мы сегодня находимся, и Аюнского, и Чингиза Айтматова можно называть. Но также у украинского народа есть свой выдающийся человек, это Тарас Григорьевич. 9 марта в 1861 году уже не стало Тараса Григорьевича, 10 марта его не стало, 9 марта это его день рождения. Вот две такие даты, поэтому мы традиционно 9 марта проводим шевченковские чтения. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалив. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. Ну чего ты плачешь, глупенький? Тарас, ну что ты как маленький? Ну давай я тебе слезки вытру. Народ говорит, что ты лучше всех поешь, лучше всех читаешь, а еще говорят, что ты лучше всех рисуешь. Когда вырастешь, художником станешь? Да, я буду художником. И разрисуешь наш дом? Да. У нас разные совершенно направления на конкурсной основе. Это и чтение произведений Тараса Григорьевича, потому что он был великолепным поэтом. Это и изготовление рисунков, поделок, которые сегодня представлены в нашем зале. Тарас Григорьевич был великолепным художником, и он имел золотые и серебряные медали от Академии художеств России своего времени. Тараса Григорьевича творчество знают, помнят, и это хорошо, потому что когда мы знаем, знакомимся с культурой другого народа, благодаря этому у нас как раз и будет рождаться та дружба, как раз будет взаимопонимание между народами, и мы всегда и дальше будем продолжать проводить свои подобные мероприятия, чтобы наша дружба, наша любовь в сердцах росла и продвигала наши теплые отношения между всеми народами, живущими в нашей любимой теплой Якутии, ну и во всей России. Село на нашій Україні, іначе пісенька село, зеленим гаєм поросло, цвітуть садиби в хаті, а на горі стоять палаці. Пресс-служба Дома дружбы народов имени Алексея Кулаковского.